времени суток. Как всегда, вас рад приветствовать на своем канале. Ну что, ребята, сегодняшнее видео пойдет о самом изделии, для которого я изготавливал торсионы. Кто следит за каналом, видел последних видео, а также уголок декорировал. Вот, так что сегодня начнем делать само изделие. Дальше, что еще мне для него понадобится? То есть вот он, уголок задекорированный. Уже я сварил вот такую вот одну рамочку. Еще одну сделаю меньше этой. Здесь рамка вышла 38 на 38. И одна будет маленькая, 9 на 30. Это уголок. Дальше у нас вот он торсиончик. Также сварил вот такую вот рамочку с торсиона. Еще мне понадобится, скрутил два вот таких, две эсочки с 8 квадрата. Вот такие два маленьких элемента, бублик. Также пойдут в ход остатки торсионов и квадрата. Еще, как я уже говорил в последних видео, заказчик попросил, чтобы были штампованные элементы покупные. Вот такие листочки будут и цветочки, и 4 небольших навеса понадобится. Вот, ребята, и все, что мне нужно для нового изделия. Ну что, наливайте чайку, усаживайтесь поудобнее. Я начинаю. Ребят, ну вот что получилось по итогу. Закончил очередной проект. Заказчице уже сбросил видео. Ей все понравилось. Вот такой красивый экран для камина получился. Вот это нижняя часть, где дровница. Вот, покрашено черным, запатинировано золотом. Здесь черное, запатинировано медью. Здесь покрашено тоже черным, запатинировано золотом. Это коричневый
коричнево-шоколадный цвет, запатинированным медью. Естественно, все сначала загрунтовано было, потом наносился слой краски. Вот так это красиво смотрится. Заказчица очень довольна. Все очень понравилось. Будет все красиво смотреться на ихнем камине. Вот тут такая интересная штучка получилась. Здесь створочки открываются. И я сделал вот такой вот лайфхак. Ловите, друзья, кому понадобится. Вот такая вот задвижечка, видите, небольшой. Такой этот сделанный. И так, цветочек закрыл. То есть все, створки не откроются. Вот так, цветочек. И вот, пожалуйста, открываем створочки. Так вот это все выглядит. Я сам очень доволен результатом. Конечно, цвет на камеру не передать, какой получился, но тем не менее вот так все это смотрится. Ну что, друзья, ставим палец вверх, кому понравилось. Пишите комментарии. Да, друзья, помогите молодому каналу. Кто не подписан, подписываемся. Ну, как я сказал, ставим пальцы вверх. Дальше будет еще интересней. У меня много задумок. Станочек еще хочу сделать. Но это в будущем, в следующих видео. Ну все, всем удачи, здоровья. Пока-пока.